А з нами на зв'язку, прямому зв'язку у Харкові, голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. Дякую, пане Допкін, що приєдналися до нас. Ви вважаєте, що ваша ідея, щоби польський Сейм позбавив прихильників ідей ОУН-УПА право в'їзду до Євросоюзу, сприяє вирішенню історичних проблем міжнаціональних відносин в Україні? Добрий вечір, Київ. Я благодарю вас за приглашение принять участие сегодня в передаче. Я послушал выступающих экспертов и хочу сказать, что я категорически не согласен, что два наших народа необходимо примирять. У нас нормальные отношения. Насколько мне известно, ни украинские, ни польские народы не испытывают друг другу чувства неприязни, обиды. У нас было непростое прошлое, у нас прекрасное настоящее, и у нас не менее прекрасное будущее. Поэтому мой посыл никоим образом не относился к прошлому. Я не виню стариков, которые по разным причинам или вынуждены были, или это было их личное желание, воевали в, под знаменами националистических организаций. Я не осуждаю их и не пытаюсь наказать их. Я думаю, что как раз к ним и меньше всего претензий. Мой посыл и мое обращение – это обращение в настоящее и обращение в будущее. Вот, говоря, Потому что я считаю, что виновниками что? страшной трагедии Второй мировой войны были не немецкие солдаты и офицеры, а были те, кто идеологически зарядил их на те преступления, которые потом были осуждены Нюрнбергским трибуналом. Я считаю, что не Рядовые бойцы и полевые командиры э, УПА виноваты в том, что сегодня польский сейм собирается принять решение, которое может фактически признать поведение их в те далекие годы геноцидом по отношению к польскому народу. Не они виноваты. Виноваты те, кто идеологически заставлял их делать то, что сегодня может быть признано геноцидом. Поэтому, обращаясь к польскому сейму. Я прежде всего преследую цель наказать тех, кто сегодня пытается повторить абсолютно нехорошие и неправильные дела людей, которых история уже осудила, которых уже нет в живых, но которые почему-то почему, -то, почему -то злому решению сегодня превращаются в героев Украины. И эти герои, которые на самом деле являются только героями для части Украины, в глазах тех же польских наших соседей выглядят, выглядят как факт издевательства над их прошлым. Сегодня четко в той резолюции, которую опубликовал польский СЕМ, там четко написано, что в Украине идет героизация тех людей, которые были причастны к геноциду польского населения, Идет героизация тех событий, и этому никто ничего не пытается противопоставить. Господи Поэтому я считаю, что если решение в Польше будет принято, оно не будет служить враждой между нашими народами. Мы абсолютно спокойно воспринимаем вину тех людей, которые на территории Харькова в свое время, в далекие 40-е годы расстреляло почти 6 тысяч польских солдат, э, офицеров и генералов.